Популярный бюджетник Emgrand GS обзавелся электрической версией. Почти сразу вслед за обновлением переднеприводного кроссовера с классическим ДВС на рынке Поднебесной появился Geely Emgrand GSE. Платформа и габариты нового авто на батарейке не потерпели каких-либо изменений. Но что касается лишь визуальной составляющей, технически электромобиль получил усиленную подвеску, а благодаря адаптации шасси авто под элементы питания обзавелся превосходной курсовой устойчивостью. Кстати, на нашем канале уже есть большая коллекция обзоров на автомобили марки Geely. Ссылку на самые востребованные модели вы сейчас видите на экране. А теперь обо всем поподробнее. Начнем мы с экстерьера. Итак, новый Emgrand GSE отличается от топливного соплеменника несколькими штрихами. Видимо, автопроизводитель возложил на них задачу подчеркнуть принадлежность уже знакомого нам кроссовера к совершенно новому электрическому типу авто. Фальш-радиаторная решетка заменена на заглушку в цвет кузова. Изменен был и цельноплоский бампер, растянувшийся во всю ширину. Такое решение придает некий футуризм внешнему виду. Но это уже далеко не новинка, ведь подобный трюк используется на всей электрифицированной линейке автобренда. Модернизировали и задние противотуманные фары. Emgrand GSE их дополнили серыми вставками в форме бумеранга, а снизу предусмотрели защиту из неокрашенного пластика. Еще одним изменением является отсутствие выхлопной трубы, что также указывает на электропринадлежность GSE. Внешний вид электрокара эффектно дополняют 18-дюймовые колесные диски. Правда, что касается комплектаций подороже, базовая версия предусматривает 16-дюймовые колеса. Но уменьшенные шины кардинально не меняют внешний вид. Хэтчбэк построен на модернизированной тележке FE, знакомой по предшественнику и созданной еще до начала плотной интеграции китайского производителя с Volvo. Электрокар имеет вполне стандартные габариты, по крайней мере в сравнении с другими представителями своего класса. Длина авто составляет 4440 мм, превышая этот же показатель собрата на 10 см. Ширина достигает 1833 мм и высота 1560 мм. Колесная база осталась прежней – 2700 мм, а дорожный просвет составляет 180 мм. Авто укомплектован вместительным багажником. Его объем достигает 330-1042 литра. Внутри наблюдаются мультимедийный руль, парктроник, мультимедийная развлекательная система, камеры кругового обзора, расширенный набор систем безопасности, климат-контроль и система защиты от пожара, созданная компанией Bosch. Также стоит отметить присутствие функции голосовых команд, которая позволяет управлять кондиционером, навигацией, магнитолой и стеклоподъемниками. Не обошлось и без беспроводной зарядки для гаджетов, что неудивительно. Сложно представить авто современного поколения без них. А еще производитель разработал специальное приложение на смартфон, позволяющее управлять частью функций телефона. А теперь заглянем под капот электрокара. А там вполне себе достойная начинка бюджетного электрокара. В центре внимания аккумуляторная батарея мощностью 52 кВч, а это от 353 до 460 км пробега на одном заряде. Подзарядить аккумулятор можно через быструю зарядку, пополнив заряд от 30 до 80% за полчаса. Долгая подзарядка отнимает около 9 часов для достижения 100%. Для рационального использования энергии, помимо рекуперативного торможения, есть несколько режимов езды. Самый экономичный – эко, а расточительный – спорт. Geely Emgrand GSE приводится в движение электромотором мощностью 163 лошадиные силы с крутящим моментом 250 Нм, что позволяет набрать первые 100 км за непосредственные 9,9 секунды. Максимальная скорость 150 км в час.
Для электромобиля в ценовом сегменте до 20 тысяч долларов это неплохие показатели. Купить GSE на внутреннем рынке Поднебесной можно минимум за 17 тысяч долларов, но это уже с учетом субсидий. Максимальная цена превышает 30 тысяч долларов. Столько придется отдать за полностью укомплектованную версию вне китайского внутреннего рынка. В России даже базовая версия оценивается не менее чем в 25 тысяч долларов. На этом все, спасибо, что были с нами. Если данное видео вам понравилось, то рекомендуем подписаться на наш канал, высказать свое честное мнение в комментарии и поделиться данным видео с друзьями.